Так, все, давайте на покрову. Становимся. Дальше я вас предупреждала. Сейчас я проверю громкость сначала.
дом. Нам этот проход нужен будет. Там есть, мы тут просто делимся на группы. Приходить, дурно будет. Теперь спасе делаю. Раз, два, три, четыре. Да? Готово. Пошли. И. Снял. ЖД. Больше надо было кинуть. Бежал портрет, пожалуйста. Позитивно.
Это спираль? Смертельный ноль.
Да.
Да. Ева. Передний. Давайте отсюда будем делать. Так что, да. Андрей, чини.
равно есть. Держим. Высокий назад, красивый вперед. Да, Настя, на коленочку садимся. Яночка, печеную выше. Печеную выше. Яночка, печеную. Мария, печеную. Хорошо, ты в садике? Девочки, что вам 4 года? Вывернули ноги. Красиво поставили руки. Голову повернули. Шпатели, бред. Все, можно, давайте. Зимбі. Балерина. Все улыбаются там? Нет. Пихнуть кого-то? Кого пихнуть, скажите? Гладко. Так. Давай. Теперь улыбается. Спасибо большое всем. Работа не заканчивается, это просто промежуточный этап. Мы его увидели, сделали, поблагодарили, а я поругаю. А вы благодарите. Ну, в смысле, хвалите. А я буду ругать. То есть все будут ругать как-то не очень. Я хвалить не могу. Вы хвалите. На концерт, пожалуйста, кто у нас идет? Я знаю только 10 человек точно. С вами 11.
С вами 12, да. Ага, Мария. Нет, кто-то другой. Мария и Елена точно. Александра, Настя. Да, Идете, да? Чтобы знать, сколько костюмов мне подготовить. Потому что... идем. На концерте у вас 2 билета есть. Я вот сейчас должна Амелии дать. Кому не дала, кто заплатил, возьмите, у меня есть уже билеты. Да? А Настя взяла сумку. Да. Костюмы у них будут. На концерт у нас остаются колготки, прическа и балетки. Пока такие, если я передумаю насчет прически, я скажу. Я не знаю, я подумаю. Костюмы я им всем выдам. Хорошо? Так что вы просто приходите, пожалуйста, на репетиции, чтобы мы станцевали. Я все дам. Главное, ходите, репетируйте. Один не будет репетировать, испортит картинку группы. Ответственно подходим к вопросу. То я их тут ругаю, чехвощу, чтобы они были ответственны, да? Много кричу? Я спрашиваю, я сильно кричу? Да. Мне там делают замечания. А малыши такие, сильно, но не страшно. Если можно на русском тоже покричите, а то мы не понимаем. Мы, когда кричим, все понимаем. Спасибо большое, все проявили ответственность, все пришли, это важно для общей группы, видите у детей эмоции, они по-другому воспринимают потом, а то они думают, что они тут на уроке стоят, никто не видит, они мне тут. И даже не думают, что кто-то проверит. Мама вышла, как? Хорошо, замечательно. Они должны знать, что мы показываем, сразу страшно, я забыл, все, ноги, руки, право, лево забыл. Да? Совсем другая работа. Поэтому такие моменты очень важны. Спасибо, что вы поддержали детей и меня. Желаю вам удачи, жду вас по расписанию. Сейчас будет тихо.